Пошли, пошли, пошли. Сэр, где хозяин заведения? Он уехал. Давайте я ему позвоню. Почему рис и товар лежат вперемешку? Ой, шайтан! Сэр, я вынужден вас задержать. У нас есть ордер на обыск вашего заведения. Эй, слушай, тут ошибка, да. Тут кушает сам Генрий Петрович. Ничего страшного, мы обыщем здание, и он сможет доживать, что он там ел. Нет, ты не понимаешь. То это точка Кенни, здесь не надо ничего искать. Ну, если мы ничего не найдем, то я извинюсь перед этим вашим Кенни, кем бы он ни был. Джордж Гибсон был матерым начальником. Лет 10 назад он руководил Федеральным бюро в Лос-Сантосе, но встрял в очень неприятную историю, тесно связанную с коррупцией, шантажом и предательством. Мистер Гибсон был вынужден достать из-под матраса сэкономленные в свою пользу из бюджета бюро миллионы и пустить их в ход. Результатом его телодвижений стал скоропостижный переезд на восточное побережье, где он смог зацепиться в полицейском департаменте Олдерни и продолжить заниматься делом, которое так любил – начальствовать в силовых структурах. Расскажите мне о ваших похождениях. О Ташкенте, например. Сэр, была получена информация, что ресторан «Ташкент», принадлежащий мистеру Бахтияру Юсупову, используется наркоторговцами как перевалочный пункт. Наркотики привозят туда из доков Тюдора под видом морепродуктов, предположительно при посредничестве одной из мафиозных семей. Затем расфасовывают на мелкие партии и развозят по другим точкам. Как вам вообще пришло в голову, что в ресторане могут хранить наркотики? Кто вам это сказал? Сэр, я люблю восточную кухню. На выходных я частенько захожу в этот ресторан, чтобы отведать их знаменитой шаурмы и плова. Они там невероятно вкусные. Шаурма, говорите? Я ее тоже очень люблю. Вкусная, теплая шаурма, полная пряных ароматов. Ладно, продолжайте. Со временем я обратил внимание, что на задний двор ресторана регулярно заезжает грузовик с морепродуктами, но в меню Ташкента нет блюд с морепродуктами. Я заинтересовался и... Очень зря, Петров. Как говорят у вас в России, любопытной Тамаре на базаре челюсть сломали. Или не сломали, или не челюсть, или не Тамаре. Ладно. Сэр, я никогда не был в России. Я родился и вырос в приюте здесь, в Олдерне. Это есть в моем личном деле. И почему зря? Вам не было дано полномочий на весь этот цирк. Мы отпустим мистера, как его там, чей ресторан вы так любите. Иначе на суде он скажет, что мы не имели права. Вы же соврали ему про ордер. Это было самоуправство и превышение полномочий. Объявляю вам взыскание. Премии не будет. Советую вам найти другой любимый ресторан. Попроще. Вы свободны. И он лишил меня премии, прикинь? За то, что я накрыл перевалочный пункт наркомафии. Понимаю. Алекс Винтер, один из ближайших друзей Макса, был человеком крайне аккуратным в общении. Его очень сложно было спровоцировать на горячий спор или яркие эмоции. Алекс лучше многих других знал, что язык без привязи до добра не доведет, и поэтому большую часть времени вставлял в монолог собеседника ничего не значащие, но звучащие сочувственно реплики. Пойми, Гибсон очень странно себя ведет. Неужели дело пахнет коррупцией? Я должен распутать этот клубок. Я не смогу закрыть глаза на все это. Да, я понимаю. Да, ты прав, Алекс. Займусь этим завтра. Спасибо тебе за понимание. Поехали, я подброшу тебя до дома.
поверить своим глазам. Наркотики привезли в церковь. Неужели преступная сеть дотянулась и до храма Божьего? Надо было провести эксперимент. Правда, на следующий день у него было дежурство. Оставалось надеяться, что за сутки наркотики не увезут еще куда-нибудь. Святой Отец, я хочу исповедаться. Это богоугодное стремление, сын мой. Пойдем в подсовку, то есть в исповедание. В чем ты хочешь исповедоваться, сын мой? Прелюбодеяние, а может в мужеложестве? Это не такой уж и грех, я и сам. То есть, не бойся, тайна исповеди будет соблюдена. Отец, я зависим от наркотиков. На самом деле я пришел сюда не исповедаться. Я слышал, у вас тут есть, ну вы понимаете. Постыдись, сын мой. Зачем ты солгал мне о том, что ты здесь ради исповеди? Бог простит тебя, но у нас тут ничего нет, только вино. Это же храм Божий. Если это все, то ты можешь идти с Богом. Хорошо. Всего доброго, Святой Отец. Эй, земля! Идем со мной. Могу скинуть сейчас 2 грамма, а вообще я вижу, ты не из местных. Палишься. В следующий раз подходи не к святому отцу, а ко мне или к местному уборщику. Так чё, будешь брать? Я что-то передумал. Бывай. Эй, не так быстро. Какой-то ты странный тип. Сейчас с тобой босс поговорит. Лучше бы тебе петь складно. Алло, босс, тут какой-то странный тип вынюхивает. Вас подождать или сразу его, того? А, окей, понял. Ну все, ща босс приедет. Аска! Кенни, у нас тут недавно проблемка нарисовалась. Что за проблемка, Вань? Ребята из церкви в Лефтвуде одного фраера срисовали. Приперся в храм на исповедь и стал шуршать попу за дурь. Типа взять хотел. Ну и что, взял? Не, его Хасан сразу перехватил. Тот фраер обмяк и с темы съехать хотел. Но Хасан достал волыну, вопросы начал задавать. Фраер не колется, Хасан меня набрать решил, да отвлекся дебил. Фраер в рыло ему дал и утек.
но ребята его тачку срисовали. И кем оказался этот твой фраер? А фраер Кенни оказался вовсе не фраер, а спецмусорской сватовец. Вот как? Сука, Гибсон все же решил под меня копать. Поговори с ним, Кенни, а то ребята нервничают. Вчера один спец пришел, а завтра целое маски-шоу всех рожей в пол положат. А нам работать надо, зарабатывать. На хлеб себе и на икорку тебе. Ладно, Вань, успокой ребят. Поговорю я с Гибсом. А теперь расскажи мне, как дела у наших городских друзей. Ты опять воду мутишь? Устроил погром в церкви, угрожал святому отцу, избил прихожанина. Тебе дворником надо быть, а не сотрудником спецназа. Мы не можем держать в наших рядах таких, как ты, разбойников. На тебя уже составлен приказ. Ты уволен со службы без права на восстановление, Петров. Пропуск сдашь внизу. И штраф за хулиганство платить не забудь. А ведь был подающий надежды молодой офицер. Прощай, Петров. Без права на восстановление в должности? Меня, Алекс, меня! Да что на него нашло, я не понимаю. Да, понимаю. А я вот тоже теперь понимаю, Гибсон явно как-то в этом замешан, во всем этом наркотрафике. Надо доказать его связь с бандитами, его снимут с должности и будут судить, и я смогу ходатайствовать о восстановлении по службе. Справедливо, понимаю. Решено, Алекс, спасибо, дружище, ты всегда меня поддерживаешь. Что бы я без тебя делал? Поехали, я отвезу тебя домой. Эй! Босс хочет с тобой поговорить. Садись в машину, туда и обратно. Не бойся, денег за проезд не возьму. Хороший удар был, кстати. Это был тот самый тип из церкви, который угрожал мне оружием, и не похоже, чтобы он искал мести. А теперь он везет меня прямо в их логово. Разговор у них ко мне есть. И разыскивать их не пришлось. Сами меня нашли. Интересно, кто же его босс? Все складывается как нельзя лучше. О, а вот и наш гость явился. Ты Макс? Я Ваня. Так и называй, я привык. И о чем ты хотел поговорить, Ваня? А тебе, пацанчик, а тебе. Заметили мы тебя тогда в церкви. Гибсон, начальник твой бывший, под нашу дудку пляшет. Вот и турнул тебя с органов по-быстренькому. И ты теперь цивильный фраер, а не спец. Ты меня запугать, что ли, хочешь? Я
Тебя? Запугать? Я ж не тупой. Я тебе хочу предложить место у нас. Нам крепкие ребята с мозгами нужны. Особенно бывшие спецы вроде тебя. Все равно тебе сейчас податься некуда. Чего? Это ты серьезно сейчас? Да ты, Максик, целку оскорбленную себя не строй. Мы тебе жизнь покажем. Твоя система мусорская. Говно. Прогнила давно. Еще до того, как первый жид с Одессы на Хоу-Бич ступил. Все начальники мусорские в доле у нас. Кормятся и на нас не рыпаются. А мы, как орлы, парим над этой гнилой кучей говна. Ладно, Максик, подумай о моем предложении. Кем лучше быть? Жуком навозным, або орлом парящим? Подумай. Надумаешь, Хасану звони. Он тебе номерок свой даст. А теперь иди с Богом, а то скоро плов поспеет и девки подъедут. Алло, Хасан, я согласен. По лунному свету блуждаю, посвистывая, но только оглядываться